Снова лето, снова осень, и в круженье легких сосен дней водоворот. Озаренья и ошибки, звук прозрачной дальней скрипки, превращение слез в улыбки и наоборот. Озаренья и наоборот. Кумиров, сокрушение и прощание, и прощение, и к истокам возвращение своего пути. Но чтоб там судьба не обещала, только путь свой от начала до последнего причала дважды не пройти. От начала дважды не пройти. Это утро, этот вечер, эти руки, эти плечи, расставание, муки, встречи канут без следа. А границу теплый дождик между правдою и ложью, между будущим и прошлым смоет ли когда? А границу смоет ли когда? Жизнь, прощенье, зим и весен. Лишь вчера водила осень вдоль по лентам рек и просек пестрый хоровод. Снежок на крыше, и вот-вот почти не слышно, заскрипят по насту лыж, снова Новый год. И чуть слышно снова Новый год. Еще одно событие здесь случилось недавно. Очередной день рождения всеми нами, ну, во всяком случае, большинством народа, любимого автора, исполнителя, актера, поэта Владимира Высоцкого. Вот в связи с этим я хочу спеть песню, которую написал очень давно, уже начал писать ее, когда он был жив. И, к сожалению, закончил только тогда, когда его уже не стало. Называется «Песня парусника». Шторм обшарил мой борт, видно, силы берег. Шторм в снастях моих чуть покуражился. Знать немало крестов понаставил мой бог. В первый раз шторм напасть не отважился. А потом отвернулся ли божеский лик, или был этот бес не из робких. Он меня будто бочку крутанул, повалил, так что ахнули переборки. И кипящей воды, наглотавшись дарей, кое-как такелаж свой поправив, я вдруг понял, каюк нету правил в игре. А какая ж игра, коль без правил? Вспомнил теплый, обросший ракушками док, проклял всех капитанов на свете я. И с соленой слюной, откаркавшись как мог, без раздумий встал носом на ветер. Был он в драке умел, он меня отходил, как портовый кабачик мальчонку. Он мне мачты рассек, он мне днище отбил, и все щурился, целясь в печенку. То не день был кровавый, глухой мордобой, шторм смеялся, свистел, улюлюкал. Бил с любовью и был так доволен собой, я ж до крови сжимал зубы люки.
и не слышен врагу. Была помощь и крик, вся команда плевала по нарам. Ну а что до меня, я почти что привык и не чувствовал больше ударов. В этот миг кто-то свыше вдруг крикнул: «Земля!» Все канаты во мне задрожали, и матросы, как крысы, из недр корабля вверх по трапам моим побежали. Все, что свято, швырнул я на чашу весов, околдован прибоя оскалом, и взлетел на остатках былых парусов и нацелился прямо на скалы. Пробитый насквозь, я повис на камнях, здесь никто не зажег маяка мне. Но и он, этот бес, в двух шагах от меня тоже насмерть разбился о камни. Здравствуй, берег скалистый, последний мой порт и последний судья в нашем споре. Они покидали истерзанный борт, проклиная притихшее море. Они покидали истерзанный борт, проклиная притихшее море. Видел я, погружаясь в зеленую тьму, погружаясь во тьму, как Господь в небесах усмехнулся. Как спасенные люди молились, молились тому, кто от них только что отвернулся. И никто не подумал из них обо мне, никто не подумал из них обо мне, но никак, ни слегка, ни слегка, ни невольно. Впрочем, мне все равно, я на дне, я на дне, я на дне. Мне не больно, не больно, не больно, не больно. Своем. Если не грустные, то просто серьезные. Поэтому я в последнее время придумал себе такую потеху, чтобы и зрителям тоже, надеюсь, чтобы вот разряжать эти серьезные и грустные песни чем-нибудь веселым. Я стал придумывать, в общем так, все началось вот с анекдота, с небольшого, не анекдота даже, а такой мысли. Я ее зарифмовал, оказалось, потом я выяснил, что это Жванецкий, эту мысль, исторг, как говорится. А я ее зарифмовал, и получилось у меня вот такое. Оправдательные строчки, оправдание тому, что я буду после этого делать. Нас многоопытными делают года, приходит старость, с нею мудрость, рассуждение. Но кое-кому, увы, приходит иногда одна лишь старость, просто, без сопровождения. Ну и, а дальше начинаем вот эти шутки прибавлять. Узнал, проснувшись утром рано, с похмелья тракторист Илья, что стал участником программы по сносу ветхого жилья. Вот следующий очень близко может оказаться многим. А пожарник Иванов все стоял, не суетился, никаких не слушал слов. Банк горел, кредит гасился.
Муж после ссоры супруге сказал: «Я за развод, ты же знаешь». «Нет уж, вдовой меня миленький взял, ну так вдовой и оставишь». На телефонный разговор. «Эй, алло, я из Козловки, вам звоню насчет лабаза». «Блин, такого раздолбайства не видал я никогда». «Прекратите безобразить, это штаб ракетной базы. Ну-ка трубку положите, вы попали не туда». «Что? Да он еще хамит мне. Нет, вы только поглядите, кто заплатит за сарай мой, где начальник твой, балда? Ишь, сидят там, окопались, ишь ты, трубку положите. Я попал, блин, куда надо, вы попали не туда». «Мам, отец упал со стула, крася потолок». «Господи, и что при этом он сказал, сынок? Мат пропустим?» «Ну, конечно, ты же еще так мал». «Ну, тогда выходит, молча он упал». Кричит мужик зипун на вате: «Селяне, уголь покупайте, его привез я целый воз». «Ага, хорошенькое дело». Вся в мыле лошадь прохрипела: «Ну, блин, нормально, он привез». Дед с бабкой своей любят в прятки играть. Все честно у них, по закону. Дед зенки зажмурит, а бабка опять запрячет бутыль самогона. Дед ищет, как сыщик, желанный промиль. За печкой, на подловке, в тряпках. А ежели дед обнаружит бутыль, то к вечеру прячется бабка. Ну и закончили. Короткий экскурс. Деньги, конечно же, портят людей. Доллары, евро ли, гроши. Так что в России, почти что везде, народ в основном хороший. Ну вот сейчас я попробую. Это первое исполнение будет. Практически. Я очень переживаю и могу сбиться, вы меня обессудьте. Ладно, мне просто очень хочется эту песню спеть вам. Дело в том, что каждый год я бываю на фестивале на Соловецких островах, он так и называется, фестиваль авторской песни на Соловецких островах. В августе это происходит. И вот я написал несколько песен по этому поводу. Но там есть одна очень такая важная, немаловажная, очень такая... берущая за душу деталь на Соловках. Это мы живем в гостинице, она называется гостиница «Ленинградская». А в этой гостинице когда-то во время войны была школа «Юнг». Там учились несколько известных ныне людей с известными ныне именами. Многие из них, очень многие погибли, кое-кто дожил до победы. Но вот про этих ребят, про этих пацанов, их брали, не хватало на флоте специалистов, их брали 15-летних мальчишек, учили воевать, они потом с честью воевали. Лица с карточки глядят, и глазастые, и курносые. У юнцов над головами птица белая кружит. Позади 15 лет, полтора десятка весен, полтора, а это значит, впереди большая жизнь. Им бы мяч весь день гонять, дергать девочек за косы и моделей кораблей приучать к крутой волне, а они не дать не взять. Без 5 минут матросы, и совсем не до игры, если родина в огне. Соловки, Соловки, от фронтов далеки, здесь растут моряки. Пацаны, мужики, немцев бить хотел сбежать. Говорят, не вышел ростом. Мамки нет, блокада, голод. Батя сгинул на войне. Вот научат воевать малолетнего матроса.
и уйдет, куда мечтал он, прямо в вечность по весне. Пусть слегка великоваты автоматы за плечом, не беда, коль под бушлатом сердце бьется горячо. Кто с победой возвратится, а кому лежать на дне? Ведь недаром говорится, на войне, как на войне. Соловки, соловки, острова, островки, в небе трубы трубят, провожают ребят. Хоть клочок родной земли грудью мальчики закрыли, до последней, до кровинки, все отдав своей стране. Посмотри в морской дали, то ли чаек белокрылых, то ли стайку без козырок раскачало на волне. Море белое вдали, то ли чаек белокрылых, то ли стайку без козырок раскачало на волне. Соловки, соловки, знают их имена. Соловки, соловки, помнят все времена. Соловки, соловки, знают их имена. Соловки, соловки, помнят все времена. Помнят все времена. Помнят все времена. Спасибо. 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 Ну и закончить я хочу песенкой, которую много раз здесь пел. Везде пою, потому что везде просят ее спеть. И сегодня просили уже. Рассказывали мне, какая она хорошая, как они ее любят. Я просто не могу не сделать этого. Морозную синь убегающий, и птица, отставшая от стаи, пронзительный крик. И след от полозьев морозную синь убегающий, и птица, отставшая от стаи,
уставший от стаи пронзительный крик. И я, когда птица, гляжу на леса серебрённые, и первую наледь ломаю, взлетев тяжело. И крылья метелей, и крылья метелей калёные своим рассекаю, пока еще теплым крылом. И крылья метелей, и крылья метелей калёные своим рассекаю, пока еще теплым крылом. Вот и ушло, вот ушло тепло на юг. Много ли нам его досталось? Было тепло, и вдруг стало бело вокруг. Что же теперь, мой друг, осталось? Что же теперь, мой друг, осталось? Остыну, промерзну, как речка, до самого донышка. И не ворочусь уж из снежного издалека. А где-то по небу плывет и плывет мое солнышко. Да вот закрывают его от меня облака. По небу плывет и плывет мое ясное солнышко. Да вот закрывают его от меня облака. Что же теперь, мой друг?